Привет, Самара ГИС. Стихотворение Юрия Висбора «Пожелание». Надеюсь видеть вас счастливыми, не юной красотой красивыми, на шумных встречах молчаливыми, с детьми талантливо игривыми. Надеюсь, дети ваши здравствуют и шествуют тропой отважною, растут ушастые, лобастые и замышляют нечто важное. Надеюсь, ваши приключения, пожары ваши и метелицы не привели вас к заключению, и ничего уж не изменится. Надеюсь, что листы падучие не означают вам предснежие, а просто сорваны по случаю, грозою летнюю и свежую. Надеюсь видеть вас спокойными перед болезнями и войнами, перед годами и разлуками, перед сомнениями и муками. Надеюсь, потому что верую, что наше время не кончается, и все, что с нами приключается, ведет нас на дорогу верную.